без Все нее. проходим сюда, вот так вот за мной. За мной. Цепляемся за ручки, проходим. Не расцепляемся. Все. Смелые, достойные гости, жители Арт. Подходите, как только вас назову. Снежная королева. Снежная королева! Снежная королева! Подходи Ребят, сюда. поддерживайте своих друзей аплодисментами. Всех нас. И награждаешься медалью Арктики, как прошедшее наше испытание, нашу игру, наше состязание и добывшее ценности жизни. Вон барабан. Принцесса Яна награждается медалью Града Арктики, посетившая наш град и добывшая самое ценное в мире. Фигурашка! Он же Олег. Награждается медалью Града Арктики как памятным знаком, что был ты у нас, залетал в нашу вселенную, добыл важные для себя ценности, надеюсь. Многое узнал и открыл. Опра! Опра. Ее не было. Она же Изабель, Ее не было. она же Бестселя. Алиса! Алиса! Она же... Алиса, да, просто говорю. Дважды награждается медалью Града Арктики. Теперь уже в созвездии Волторны. За то, что дважды прошла. Да. Царь Иван Грозный! Царь всея Руси награждается медалью Града Арктики, как залетевший к нам из прошлого и не посрамил свое имя. Каспер! Есть где он, Каспер? Санечка, снимаешь? Он же Иван Ой, садись сюда. награждается медалью Града Арктики Санечка, снимаешь? за отзывчивость особенно. Ой, как ты тепло. Это Ричард! после я подошел. Король Ричард, львиное сердце! Ричард, львиное сердце! Также второй медалью Града Арктики награждается. У меня так сохранилось. Снимай Панаму, да. Все, как посетивший дважды наш мир. Так, человек, как у вас? Одевайтесь. Рапунцель! Где у нас Рапунцель? Сегодня королевская ночь, кстати. Валентина Юрьевна. А сегодня королевская Нет ее, ночь. да? Знаете? Нет, сегодня пока костер будет, это уже будет до 2 часов Лесовичок! ночи. Лесовичок, как посетивший дважды наш Град Арктики. Наш неизменный житель, можно сказать, уже постоянный житель Арктики награждается. Иван Царевич! Еще его. Где Иван Царевич? Да. Вот он. Кричите. Награждайся, да. Молодец. Залетел к нам все-таки Я царевич. же и так глухой. Так, какая же Артка без графа, да? Где граф? Граф. Граф! Граф. Ой, Где граф? вон сзади. Мама, подвинешься чуть-чуть, хочу сесть сюда. А у меня уже бабушка. Сейчас тоже. Это там Где дома Опра? всё? Где Опра пришла? Здесь. Она же бессильна, она же Изабель награждается дважды, да, житель Града. Спасибо, да. Его только один человек может сделать. Это я. Дельфания награждается. Я у вот нас. подожди. Нет, понятно. У меня есть футболка. Есть контакт, да? Награждается Лада. Кто? Подавайте второго толстого. Так,
Давай, Ачи. Я в пятерку, пожалуйста. Незабудка! Pueden volar. Незабудка! Награждаем незабудку. Она же Юля, как посетившая наш град. La última. Сан Саныч! Он же Джек Воробей, он же Александр, награждается дважды медалью Града. Филипп Киркоров! Сейчас Филипп Киркоров реально, у него ушки краснеют, ну ладно, икает он. Его наградили. Сульфия! Где она? Наш алхимик. Да. Я здесь. Сьюзи! Сьюзи. Она же Сузанна! Да, награждается. Да. Чемпион мира по футболу! Костер. Да. Месси! Где он? Todos los Поиграть в футбол. Sí. Esto. Виола! О, да. Награждается тоже, да, прилетела к нам. Есть очень интересная книга. Да. Торетто Доминик! Торетто Доминик награждается, да. Такой персонаж залетел на Да. Впервые. Так. Карлсон! Где наш Карлсон? Здесь. Да, награждается медалью Карлсон. Элла! Где наша Элла? Где Элла? Я смотреть на красоту. Итак, у нас еще князь! Где князь? Где он, князь? Где князь? Князя нету. Князь! Князь! А так вы что, не помните, мы же его на шашлык пустили? А? Мы же на шашлык его пустили. Вы забыли. Запамятовали. На какой шашлык? Мы его уже съели. На овощной. Ранд! Персонаж Ранд из книги тоже, да, из фильма. Хабиб! Я Где Конор, наш я Хабиб? Конор. Я Конор. Хабиб никого не побил, спасибо. Лея! Дважды награждается. Надеюсь, может быть и трижды, да? Садок Белое облако. Где наш садок Белое облако? Постоянный хранитель армии. Ариэль! Где наш Ариэль? Дважды награждается, да. Она уже скоро станет хранителем на Вернарте. Ланцелот! Где же этот Ланцелот? Кто знает? Да, дважды награждается, да. Залетает в Рамкастл. Папку мы ему рады. Так, где у нас ястреб? Нет, все, нет. Где ястреб? Ястреб. Где Нарадамуни? Нарадамуни ястреб. Вот Нарадамуни. Нарадамуни ястреб. Мигель еще. Вот он. Сейчас, подожди. Я сейчас проверю, что кого.
Записывайте ворон. Ворон, Мигель! Я уже горю. Ястреб! Дважды награждается, да. Он же Симба. Я не Симба. Был. Не был. Не был, все. За то, что залетел дважды. Да. Ворон! Джами, друзья! Джами, ладно, Джами, постоянных хранителей. Это? Джами! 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 Юлия Сергеевна! Где Юлия Сергеевна? Юлия Сергеевна, вот, награждается, да. Вашим оригинальным персонажем, да, тогда награждается. Давай, Мигеля, давай! Теймур! Теймур награждается! Теймур! A mí, por ejemplo, me miran mal. У нас загвоздки дважды награждается. Посетил дважды наш град. Собирал сокровища. Ангелина! Ангел, да, и ангел награждается. Правда, ненадолго. В следующий раз, надеемся, ты посетишь его надолго. Соберешь много драгоценностей. Так, где наш Виталий? Где маленький Виталий? Где он делся, наш малыш? El otro está, pues no. Виталий, какой тебе персонаж? Y también divertido. Мигель, он же Евгений, награждается, посетил наш город. Надеюсь, еще раз посетишь нас. Так, и у нас осталось сокровище. Золотой медалью. No. Teníamos. Медаль из золотого дерева. Генералу Треду передаю. Олеся! Надеемся еще раз увидеть в нашем граде. Что, передумал? Мы с вами все почувствовали, что такое награда мира Артхи. Теперь самое время еще ощутить, что такое сила, которую мы можем достичь благодаря единению всех, кто здесь собрался. Сейчас я прошу всех вас встать и сделать здесь один большой круг. Так, мы все здесь. И сейчас я хочу, чтобы мы все дождались одного очень важного события. Как только небо озарится светом Артхи, мы с вами начнем одну старую церемонию. Мне будет очень важно, чтобы все вы в нее погрузились полностью. А пока что, пока мы все здесь стоим, как думаете, насколько мы можем быть тихими? Давайте протестируем. Отлично. А теперь все самое интересное, друзья. Сейчас мы все с вами встанем в круг, возьмемся за руки. Давайте скорее. Все за руки. Итак,
У Артхи есть один старинный танец. Старинный танец, который мы все сейчас с вами станцуем. Лезгинка? И с очень интересными словами, которые мы все с вами будем повторять. Тумба-юмба. Давайте попробуем просто двигаться по кругу по часам. Земля мое тело, Вот там вода моя кровь, воздух, дыхание, огонь мой дух. Земля мое тело, вода моя кровь, воздух, дыхание, огонь мой дух. Мы мчись! На всех парах! На всех парах! Там туда смотреть, за елку! Обещал вернуться. Ворон, давай еще! Там их всего два было. Да, за елкой не считали. Мама! Ёлка, все, давай помочь! Ворон! Давай! Я знаю. Не одно важное событие. И сейчас у каждого из вас есть или появится одна нить. Нить, которая сплетала всех нас вместе. И теперь каждый из вас имеет ее кусочек. И на протяжении следующего времени вы сможете подойти к человеку один на один, к тому, кому вы хотите что-то сказать очень важное, кому вы не успели что-то сказать, возможно, кого вы хотите услышать и кому хотите обратиться за личным советом, личной просьбой. Это может быть кто угодно здесь. Вы можете подойти к нему и немного поговорить. Сказать то важное, что вы хотите услышать или хотите ему донести, и обменяться кусочками ваших ниточек. И то, что у вас останется, будет неким кусочком сердца Артхи,
который будет состоять из разных кусочков людей, которые вам были здесь важны. Пожалуйста, сейчас не расходитесь далеко, будьте здесь, чтобы каждый смог вас увидеть, к вам подойти, вам сказать, чтобы вы увидели и не потеряли своих людей, которые уже пришли. Подходите к людям, которые для вас действительно важны. Ставьте ниточку. Вот, я его видела. Дайте, пожалуйста. Дальше вам там... Увидимся. Ага, еще.